Матушка вода царица, Ульяна Маримьяна. Ты луны царица, как матушка луна, сегодня полна. Да в тебе растворилась, да в тебе поселилась. Каждый лучик света, лунный, дорогу мою к предкам земле откроет, найдет. Так теки же, матушка вода, матерь царица, матерь луны сестрица. Теки, теки подземными корнями, подземными водами, подземными каменьями. Дойди до предков моих, да послание мое передай, как предки мои в земле лежат, костями все помнят, родом дорожат. Пусть мне помогут в полнолунную ночь. Я их чадо, я потомок и дочь. Прошу, матушка вода, помоги, матушка луна, усиль слова мои, да до предков донеси, пусть мне силы дадут, пусть мне откроют благую судьбу, пусть мне место на земле мое найдут, пусть мне здоровье и молодость вернут. Всякие хвори заберут, как они в могилах лежат, да могилы свои места сторожат, так мои хвори и боли пусть забирают, а мне здесь... В жизни дороги открывают, идти мне по ровной светлой дорожке, внучки рода моего. Пусть вода расчищает булатные камни с моего пути, запретные тайны мне дает, как ключи. Пусть яки звери бегут от силы предков моих. О, матушка вода! Ты расчищай мне дороги к свету, к счастью, к богатству, к успеху, к здоровью, к силе. Родовые корни оживись, родовые корни проявись во мне, в душе, в сердце. О, Матерь Великая Вода, о, Матерь Царица Луна, силы мои... Обращение к роду, в каждую молекулу, в каждую клетку воды запечатывай, да отправляй к предкам. Пусть помогут мне родовые мои пращуры. И да будет так. Ваша наследница Мария Макуш, благодарю вас. Благодарю тебя, матушка водица, благодарю тебя, луна сестрицы, благодарю вас. Род мой и дух рода моего, защиту прошу. Стеною станьте вкруг меня, не подпускайте ко мне ни зверя, ни убийцу, ни пожара, ни разорения. Кто подойдет ко мне, того защита родовая изничтожит. И да будет так. Берегите ведомую рода, берегите ведомую рода. Истина. Вода мои слова донесла, луна царица усилила. Род принял мои заговорные слова и исполнит, и да будет так. А кто мои слова хочет перебить, тот пусть сначала алатырь камень изгрызет. Как камень алатырь изгрызет, так и ключи мои перебьет. И как вороне капли дождя не стать, как вороне, в таракана не обратиться, так и моему заговору сбыться.